Метель заметает Брянск. 4 ноября, День России. А здесь настоящая зима. Метет, метет со всех сторон. Все заметает. Зима рано вступает в свои права. Начало ноября обычно не бывает снега. Бывает даже до Нового года снега не бывает. Но не в этом году. Видите? Плохое предназначение. Холодная снежная зима грозит, если так рано начинается. Снег везде. Пронзительный холодный ветер. Снег, снег, снег.